Добрый день, уважаемые зрители и слушатели. С вами канал «Геоэнергетика». Я Борис Марцинкевич. И сегодня в гости после долгого перерыва к нам заглянул профессор Московского энергетического института, доктор технических наук Евгений Геннадьевич Гашо. Евгений Геннадьевич, добрый день. Добрый вечер, добрый день, Борис Ильич, добрый вечер. Тема, которую хотелось обсудить, у нас сегодня на дворе 11 октября, только что закончился Петербургский международный газовый форум, и тема неожиданно появилась там, с газом она при этом не связана никак. В своем замечательном выступлении Алексей Борисович Миллер сообщил, что в европейской части России ожидается нормально холодная зима. До минус 20, вплоть до Краснодара, до Ставрополя. До отопительного сезона даже по меркам европейской части России осталось 3 дня. Как вы думаете? Хорошо ли мы через нее пройдем? Да, я вот смотрю, Борис, у вас там геоэнергетика написано, да, то, что уже люди к всему привыкли. Может быть, все-таки на зиму писать там геоотопление, да, потому что скорее понятно, что уже пошли проблемы потихоньку. Москва включилась раньше, тут много было, и понятно, что ситуация получше, эффективнее. А вот Воронеж включился всего неделю назад, да, там еле-еле то дома тоже пошли жалобы. Нижний, миллионники, да, включился тоже неделю назад, вот, и так далее. Все понятно, картина везде очень разная, и везде немного тревожная. Как же так? Я же помню, вот господин Хуснуллин отчитывался перед президентом в отопительный сезон, вот минувший, аварийность снизилась на 9%, мы зиму так удачно прошли. Да, при этом, наверное, надо было сказать, что спасибо Небесной канцелярии, в первую очередь, да, не тем, кто... Потому что зима 25-го к зиме 24-го плюс 9 градусов. Не помню градусы сутки, но понятно, что январь и февраль, и помню, журналисты спрашивали, а вот что такое у нас февраль такой удивительно теплый, а бывали ли такие теплые феврали вообще? Выяснилось, что и такие феврали бывали, и удивительно теплые, и удивительно не теплые бывали, и синоптики опять дают прогноз такой, как чуть ли не перед зимой, с 5-го на 6-й год, да, где, собственно говоря, тоже миллионники с большим трудом эту зиму прошли. Вот. В общем, тут можно сказать, что, на мой взгляд, почти ничего не изменилось. Первая холодная зима с авариями в Подмосковье все-таки заставила мобилизоваться. Я не говорю энергетиков, я говорю о эффективных менеджерах и управлении в этой сфере, да, в сфере, в которой маржа в отоплении составляет от 450 до 700%. Так что представлять себе масштаб эффективности. Поэтому встречает ее все это сообщество эффективных менеджеров 3 крупными победами, 3 крупными достижениями. Первое достижение – это, конечно, непрекращающаяся мерзость с альтернативной котельной, которая сейчас поднимается опять на какой-то там флаг, там давайте от нее отсчитывать. Уже там часть городов, которые на это перешли, уже не знают, что делать, как бежать назад, а назад, оказывается, законодательного механизма такого нету. И тут же есть такая немножко стыдливая эта вещь получается. Альтернативная котельная – это якобы мы там пробили потолок госрегулирования. Во-первых, это не очень законно, на секундочку, да. Когда студенты меня спрашивают, что такое альтернативная котельная, ценовая зона, такое стыдливое название, ценовая зона. Что такое ценовая зона? Я говорю, давайте по-другому. Зона беззакония, зона, в которой не работает базовый государственный закон государственного регулирования тарифов. То есть какая-то считалка, которая где-то у какой-то коммерческой компании висит на сайте, по ней что-то там считается, и вот по этой формуле ты можешь теперь задирать цену до какой-то величины. Для зрителей объясните еще раз, что за изобретение альтернативная котельная, альткотельная, что это? Для чего это? Это такой странный эвфемизм, который был придуман, глядя то ли на Запад, то ли на Восток, на салфетке в ресторане, записанной карандашом, видимо, одним из эффективных менеджеров другому, чтобы рассказывать. Вот они же думают, что система отопления и теплоснабжения в западных городах совсем другие. Они маленькие, даже в холодных городах они все маленькие. Хельсинки – это центральный округ Москвы. Копенгаген – это половина ЮВАО, да, поэтому понятно, какое там отопление, даже в этих, столицах и так далее. Поэтому думалось, что на таких, мы сейчас там поставим сбоку котельную, и как будто бы весь остальной город, там, Челябинск, например, там, Новосибирск, один из самых крупных холодных городов страны, он будет ориентироваться на какую-то виртуальную котельную, как если мы ее построим, и на ней будет такой-то тариф. Значит, остальной город должен ориентироваться на то, что тариф у него должен быть такой же, не выше. А то вдруг
Тут все заломаем в Новосибирске, 5 крупных угольных ТЭЦ сейчас зароем, взорвем, угольные, страшное дело, не зеленые же, что ж делать. И построим альтернативных котельных. Ну, правда, придется построить их штук 500 или 800. Но они же альтернативные, они же вот прям все модно. И их тарифы будут главным, да, потому что они некие альтернативные. То есть это некая виртуальная единица измерения. Это некая виртуальная единица измерения, механизм какой-то, да, который вот говорит, что если мы сбоку что-то построим, то вот на это будем ориентироваться. При этом есть 16 запятых. Если построим, если будет топливо, если будут сети, если позволят, значит, КНС это все перекачивать на секундочку, да, если экологи разрешат нам эти нормативы, если будут фильтры, и там еще 150 если, да, если будет на секундочку это оборудование, там и так далее, если мы хотим маленькую котельную, котелочек соберется на коленке, в том же Новосибирске есть куча заводов, да. Да, в любом регионе заводов котельных немало. Сейчас котельные маленькие сейчас сделать не так сложно. Да? А вот если у вас котельных таких для того же Новосибирска понадобится, ну, там, скажем, его мощность 7000 гигакалорий, да, значит, в час, ну, а нам строится 10 гигакалорий в час котельная. 7000 на 10. Что-то я за тут 700 получилось, да, вроде? 700 штучек надо построить. Да подумаешь, 700 штучек понатыкают там, на пяток домов каждая котельная. Вот к чему это все ведет по большому счету. То есть это попытка унифицировать все города под один вариант котельной. Это попытка, которая подходит одинаково хорошо в Челябинске, в Новосибирске, в Калининграде, везде одинаковая. Да, это попытка, которая удобна для непрофессионалов в управлении теплоснабжением, тем, что она унифицирует, она позволяет вводить какие-то некие пилоты, не уникальные, а как раз унифицированные. Вот им очень нравится сейчас слово «эталон». Вот это будет эталон, который можно будет распространить, например, на Ростов и Новосибирск. Ну, а что? Похоже. Одновременно. Ну, похоже, да. Например, там во Воронеж и Новосибирск. А ничего, что в Воронеже... Ну, там и там буква «Р» есть. Да, точно. Другой Воронеж тоже миллионник, Новосибирск миллионник. Но, правда, в Новосибирске мощность тепловая больше, чем в Воронеже, в 5 раз. Так даже странно, да, почему вдруг так получилось, да, с чего бы так получилось. И вот, например, 3 миллионника, когда Воронеж, Пермь, Новосибирск, мы эти схемы смотрели, со студентами мы разбираем, это как раз их сейчас курсовые проекты, вот сейчас они занимаются, садятся, пыхтят, чешут затылок. Вот 3 разных системы. Небо и земля. Небо и земля. Потому что тот теплей, и есть АЭС, Воронеж я имею в виду, да. Пермь – это промышленный город, да, там заводы кое-что помогают. И, например, Новосибирск – самый, пожалуй, холодный мегаполис страны, где, в принципе, слава богу, да, чистенько ГРЭС работают, и ТЭС работают нормально, все более-менее, но тоже вот механизмы разные. Поэтому натягивать эту дурость на остальные города, тем более понятно, что это можно было бы, она применима только для там, совершенно нескольких городов. Когда все это пошло, аналитический центр, где мы тогда работали вместе с коллегами, провел исследование. Он провел такой зондаж общественного мнения и мнения регионов. Вот альтернативная котельная, вот механизм. А как он вам? Регионы сказали: здорово как. Интересно, как сказали мужики, да, там как это, бензопилу японскую проверяли. Но вообще нам очень интересно, вообще классно, видно, что люди работают. Да. А можно мы ее внедрим, спросили, значит, опрос. Они сказали: да, конечно, можно, только не у нас бы. Вот, знаете, лучше бы начать с соседей, а мы потом посмотрим. Ну, вот 80% было таких ответов. Поэтому, конечно, значит, много разных механизмов, но что делать с теми случаями, когда как-то немножко стыдно об этом говорить, тарифа хватает? Вот на секундочку, да, его если хватает, то это как? Вот что с этим делать? Эти же случаи есть, а они их как-то пытаются как-то говорить стыдливо, да. Но поэтому надо понимать, что в любом случае, помимо экономики, тарифов есть, наверное, мы так разделяем примерно 5 ступеней развития систем теплоснабжения в городах. Вот первое – полный ноль. Ноль – плохо, не очень хорошая ситуация. В Твери так продолжается, там еще ряд городов, на самом деле. В Калининграде не очень хорошая ситуация, он просто теплый ему везет, да, там вместо шикарной ТЭЦ, которая есть там, да, загружаются десятки котельных. Вот. Это вот просто ноль. Следующий этап, а вот теперь мы счетчики поставили, там, начинаем наводить порядок, у нас баланс появился, мы видим, что происходит, мы там начали делать схему теплоснабжения, документ, который определяет как бы конституцию всего этого дела, да. Уже это вот следующий этап, второй. Третий, уже счетчики работают, мы по ним видим баланс, схема нормальная, мы считаем гидравлику по ней, да.
понимаем, что вот тут резервы, вот тут бы нам денежек подтянуть, вот это поменять, тут вот это поменять, там вот это сделать. Тут насосик старенький, Да, тут уже тут вот труба свистит. да, есть города, которые так тоже уже по этому пути прошли примерно, да, тоже сейчас сложно называть по наитию, но это тоже есть. Мы тоже в анализе это тоже видим. Наконец, 4-й этап, когда уже начинается регулирование реальное, и на зданиях энергосбережение пошло уже, да, и, значит, соответственно, и ТПшки уже поставили регулирование на зданиях, соответственно, и капремонты Тепловые прошли, пункты, на всякий тепловые случай. пункты, регулирование на зданиях, и уже сеть откликается на это. И вот прям смотришь, уже резервы пошли. И, как ни странно, тарифа хватает. И, наконец, 5-й случай, наверное, можно сказать о 3 таких примерах. Тот 5-й уровень, когда все работает уже идеально, там можно назвать модным 5-м поколением, там 4-м поколением. Да при чем здесь поколение? Это просто наведен порядок. И система заработала как надо. Как отцы-основатели когда-то ее проектировали, и считали и делали. Она будет работать вот так. Вот так работает. Это хороший пример, во-первых, на набережные Челны. Вот действительно все. Дома отрегулированы, значит, расход воды в них снизился, перетопов нет. И более того, расход воды в системе снизился. Значит, насосы стали лучше работать, и вся система гидравлически отрегулирована. То есть, может быть, еще и трубы свежие положили? И трубы свежие, само собой, там положили, наверное, половину, я сейчас точно цифру не помню, да, вот докладывалась такая штука. И вот, наверное, тоже можно упомянуть мытищи, тоже и труб ППУ, изоляции современной пенополиуретановой, по-моему, 2/3. Во всех домах ИТП, которые регулируют все. И главное, вы не поверите, что и цены в этих домах на тепло ниже. Хотя просто там тоже одно время люди возмущались, просто неправильно сравнили себя там с другими городами Подмосковья, да? И по Мытищам тоже мы не слышим об авариях ничего. То есть вот есть 5 разных городов, и у них 5 разных механизмов и 5 разных наборов действий для этого. Но так это классифицировать, это же надо, значит, чтобы в Министерстве энергетики или Минстрой матрицу бы сделали, да, по городам бы и распределили там матрицу по этим уровням, да еще, прости господи, по климату, да еще там еще по численности населения. Это будет трехмерная матрица. Вы видели людей в министерствах, которые трехмерную матрицу Нет, глаза? я считаю, что Минстрой, конечно, обязан справляться. У нас страна небольшая, в департаменте ЖКХ работает 12 человек. На такую маленькую страну, как Россия, ну, всяко хватает. Да. Конечно, они совсем справятся. Можно подсократить еще. Я не очень представляю, как все это выглядит. Я общался, повезло с белорусами, они вообще не понимают, как можно было взять и ликвидировать Министерство ЖКХ. А кто же всем этим заниматься-то будет? Мы догадались, что можно приватизировать, отдать в концессию, что-то еще. И, насколько я понимаю, действия департамента ЖКХ при Минстрое – это ехать региональным властям, объяснять, что если вы не возьмете в свои руки все это, вам каюк. Потому что мы, наша дюжина, не справится ни в коем случае. Ну, вот эта штука вся, конечно, она... Кто-то за концессию топил, кто-то за это топил. На самом деле механизма как бы нет. Хочется спросить, там, те же Мытищи, набережные Челны. А вам ведь не альтернативная котельная, не концессия, она как бы, была и где-то... вам что мешало? Почему вам ничего не помешало сделать так нормально? Ну, и мы можем выслушать ответ там Юрия Николаевича Казанова, руководителя Мытищинских теплосетей, да, или, значит, ребят из набережных Челнов. Да вот просто они делали и делали. Захотели сделать и сделали. Плюс местная власть помогала и, значит, не подпускала жуликов. Вторая, значит, опасность, которая здесь грозит, это жулики. Прохвосты, прохиндеи, халтурщики при разработке схем теплоснабжения, ПКРов, программ комплексного развития и прочее, прочее, прочее. И здесь, конечно, вопросы Следственному комитету и, значит, вот к этим органам, в хорошем смысле вопросы. Да, вы же знаете этих людей, на них все лежит. Есть фирма, которая за 10 лет провела 567 тендеров, из них 350 выиграла. Ничего, что эта фирма до сих пор что-то делает в Московской области, какие-то схемы. Эти люди лазят по вузам, они приезжают к нам в энергетический институт. Там, значит, они шакалят, ищут студентов, которые за копейки бы им сделали бы эти халтуры. Покупают тендеры, значит, падая, значит, в этом самом, да, падая в цене. И, соответственно, значит, здесь вот потом за копейки нанимают студентов. Здесь такое хорошее слово «доколе», да? Понятно, что часть из них все равно сядет, скорее всего, да, там или там, не обязательно Лефортово, или там есть еще много хороших мест на этот счет. Но это тоже проблема. И проблема, и как бы здесь совместного взаимодействия и руководителей городов, да, и, соответственно,
значит, правоохранительных органов, потому что, в принципе, все это известно. Так я хочу спросить тогда мэров вот в рамках нашего взаимодействия с Союзом городов российских. Друзья мои, вы же понимаете, да, что вот, это же схема теплоснабжения, ПКР и прочие все вещи. Это же очень серьезно. Но почему до сих пор там жулики? Просто потому, что это ваши друзья и родственники? Так уже и до них же потихоньку доберутся, да? Если нет системы информации, то нет системы контроля, и, естественно, не будет никогда системы планирования. Если это все роздано в каждом городе по-своему, кто-то в концессию, кто-то продал, кто-то еще как-то, где-то частные компании. Я знаю, что есть города, где все, что касается тепла, осталось в муниципальной собственности, там более-менее хорошо себя чувствуют. Вы, наверное, помните, Борис Ильич, еще лет 8-7 назад там, ходили такие слухи. Разве может быть государственное или муниципальное эффективным? Помните, такое было? Анекдот, не анекдот. А разве можно там еще? Я помню, у нас в аналитическом центре, когда собирались, и бизнес так, да что вы, да какой там муниципалитет? Да что там, о чем вы там говорите? Вот, поэтому, да, вот эта штука тоже существует, это важный фактор. И тут как бы СВО, не СВО, что с этим, если, по крайней мере, подчистить это дело, то уже пойдет спрос. И, кстати сказать, вот мы когда начали со студентами, с дипломами, меня спрашивают, а где специалистов взять? Я отвечаю, где взять специалистов вам. Отвечаю, вузы есть профильные, которые просто надо нацелить на это. Мы тоже боялись 8 лет назад, студенты 5-го курса, магистрина, я им дал задание в курсовом проекте разобрать схему теплоснабжения города. Один человек разбирает Воронеж, там, Подмосковье, там, еще чего-то, да, Пермь, тоже Новосибирск и так далее. И вот они вгрызли. Причем тут было же важно, чтобы это был их родной город. Потому что, я тут жил, смотрите, ребят, вот это озеро, у меня там котельня, а тут мама моя живет. А тут и они вот рассказывают друг другу, рассказывают это на занятиях, и видно, как они в это въезжают. И уже через год-полтора-два я понял, что они в это въезжают, какие-то годы прям вообще молодцы. А сейчас они, во-первых, делают обзоры аналитические, которые публикует уже наш ведущий журнал «Новости теплоснабжения», и мы отправляем это в города. И это не только не стыдно, а вот они выросли. И на секундочку, за это время мы сделали анализ 150 городов схем теплоснабжения, из них треть сделана хорошо, то есть просто нанимая этого человека, не одного, а бери его в команду. Более того, 15 дипломов уже сделано на эту тему. Я уже не говорю о том, что они находят ошибки, которые там есть в схемах, это святое, да, но они делают, они видят другие проблемы и другие резервы, которые там и существуют. Сейчас вот как раз тоже все это очень важно. Эти люди есть. Просто поставить задачу и потихонечку их подтянуть на это. Мы прекрасно знаем, что все, что касается снабжения теплом, это убыточно. Там нет прибыли, там все очень плохо, там у всех убытки. Да, Борис Ильич, у нас с вами нет карандашика. Вот давайте прикинем с вами еще раз. Мы эту цифру уже с вами 15 раз называли. На всякий случай. 1000 кубов газа. У нее разная цена. Раньше было 3000, сейчас, наверное, 6-7 тысяч. возьмем там 7500. 7500 – 1000 кубов газа. 1000 кубов газа – это учебник открываем. Газ 8,4, 8,5 гигакалорий. 8,2. В Москве газ плохой. 8,2. Значит, у нас, грубо говоря, мы 6500 сожгли, получили 8,2, умножаем на 2900. Сейчас тепло стоит в среднем уже 2,900. Уже где-то 3 есть там тысячи, на 2900. 8,2 умножаем, получается цифра уже 25 25 там где-то. Вот. То есть у нас было 7, стало 25 только за счет сжигания уже, да? Мне сразу начинает возражать. А там котел, там безопасность, там... Да, конечно. Мы же уже видим, что вот уже 8, 7, вот уже 29, да? А теперь эти 7-8 гигакалорий одно убираем. Потери, котла, труба. 7 гигакалорий приходят в квартиру, отапливают они в среднем 55-60 метровую квартиру. Об этом тоже мало кто знает. Вот это же тоже интересно. Подлинные цифры удельного расхода на отопление, когда мы 20 лет назад начали бороться с теми, кто орал, что наши дома хуже финских в 5 раз, в 4, в 6 и так далее. Это ложь. Проплаченная внешним, для внешних экспертов и внешними врагами ложь. Вот. Так вот, дома, кто-то хуже на 20%, кто-то на 30%, кто-то на 50%. Московские дома в среднем, в кавычках хуже, среднего некого уровня, да, там, немецкого, северонемецкого, или там шведского на 35%, а есть дома лучше, и их немало. Так вот, в дом приходит, это отапливает квартиру размером 60 квадратных метров. Теперь можно попросить зрителей потянуться, посмотреть за своими платежками, сколько платит человек за квартиру в 60 квадратных метров за тепло. Я думаю, что цифры меньше 2500 нету. То есть цифра 3500, 4, 3 возьмем. 3 на 12, 36. То есть вот получается еще раз. 7, 25, 38.
То есть на выходе за 7 есть на тысяч входе газ обошелся да, где-то в 7 тысяч 7 рублей. тысяч, ну, примерно там, да. Значит, на выходе за это тепло мы получаем под 40 тысяч. Если это ТЭЦ, прости господи, да, теплоэлектроцентраль, то надо добавлять еще сюда денег, потому что ТЭЦ еще топливо еще экономит. Оно на этом топливе не только 7 гигакалорий, оно еще вообще-то электричество выработало. То есть там еще получается не 40, а 55, скорее, а может быть даже 60. Ну, 50, да. Может, вы знаете такую отрасль, у которой есть маржа 7-50 в 7 раз, то есть 700%, да, вот такая маржа. Ну и тут начинаются всякие разные изуитские вопросы и выходки. Там, значит, подожди, это не то, а вот это мы не так считаем, а это вы не туда посмотрели. А уголь дорогой. А уголь дорогой. Так, кстати, уголь тоже, по углю то же самое. То есть, если 1100 на входе, то на выходе тоже. Кстати, угольные регионы, ведь там гига дешевле, калории дешевле, но это такое отопление дешевле. И, может быть, его тогда уже маркировать не за гигу, грубо говоря, не за единицу тепла, я сленгом пользуюсь, да, а может маркировать, как у, например, значит, наших уважаемых дорогих соседей, значит, монголов. Кстати, система отопления Улан-Батора шикарная, отличная, работает прекрасно. Это самый холодный мегаполис планеты, самая холодная столица планеты. Оно маркируется за квадратный метр. То есть уже сразу у тебя за услугу маркируется. И, кстати, недорого. Там уголь, все работает, советские станции построены. Значит, китайцы хотели построить ТЭЦ, размахнулись. Не вышло, построили котельную. Все уже и этот резерв исчерпан. Жуткий дефицит в городе тепла, потому что много строят. То есть вот такая тарификация. И в этом смысле понятно, что резерв есть. Ну, а как же так? Нам 30 лет рассказывают, что его нет, поэтому нет возможности отремонтировать трубы, поэтому стоят старые насосы, поэтому котельным самим по 40, по 50 лет, и неизвестно, какой там КПД остался, то ли 5%, то ли 6%. Вот, а как же так? С одной стороны. А с другой стороны, нам пообещали, сколько там триллионов влить. Ну, вот просто куда-то. звоните в Набережные Челны, звоните в Мытищи, в Дубна, значит, Купавна. Кстати сказать, тоже вот закрытая и открытая система законом теплоснабжения было повелено системы теплоснабжения новые строить только закрытые, ну, это то есть, чтобы горячая водичка была из крана, не из батареи, а чтобы через теплообменник она шла, да, а все существующие в стране перевести открытые на закрытые. Сколько существующих в стране? Да, оказалось, что существующих в стране 44% или 46%. Много. Ну, так почти никто не перевел. Ой, дорого, ой, там это теплообменник, тут труба, тут ой, дорого. И все там как бы сдвинулось. А вот Купавна взяла и перевела, поставила теплообменники новый, шикарный российский теплообменник, Тытай называется теплообменник, оребренный такой навивочкой, и он шикарный по эффективности и по материалоемкости. Он 3 раза дешевле почему-то, чем зарубежные другие теплообменники на стали, которую мы отправили из Череповца в Данию, в Европу, да, и там из этой стали сделали нам теплообменчик, и его назад нам вернули взад, но уже там в 6 раз дороже, чем это самое. Нормальный бизнес. Тут вот так вот. То есть есть города, в которых все работает, и в которых почему-то хватает тарифа. Это на вопрос о том, почему не выполняется президентское сейчас распоряжение о, значит, росте тарифов 2 раза в год, там еще там, и так далее, и так далее. Вот это ответ на этот вопрос. Это что касается тепла. То есть, на самом деле, получается, в разных городах ситуация разная. Подготовились к зиме, наверное, тоже по-разному. И зима покажет, кто где поменял трубу. Конечно. Ну, трудно сказать, что каковы критерии там, надежности, эффективности и так далее. Их несколько, но в том числе аварийность, да, один из критериев, аварийность, надежность. Потому что система теплоснабжения, к сожалению, главная техническая сложная система, которая больше всего попала в нерасчетный режим. Ее неэффективность не потому, что она коммунистическая, социалистическая, а тем самым да, позорная, отвратительная, неэффективная, тоталитарная и так далее. Да? Каждой трубе привязан Сталин. Да, а потому что она была рассчитана на одни режимы, а попала в другие режимы. А в энергетике это та отрасль, в которой баловаться с режимами, это значит Чернобыль, Саяно-Шушенская, и там, значит, это как ее, где турбина, развалился вал генератора, все время забываю, подмосковная станция, в которой вот это произошло. То есть баловство с режимами – это авария. Поэтому, вот, слава богу, низкий поклон инженерам, статья, на которую сильно обиделся наш руководитель РАО бывший, да, тут же через 20 минут после публикации позвонил и, значит, сказал, что там все не так и так далее. Называлось «Мы выживаем благодаря теплым зимам и фанатикам инженерам». И, значит, поэтому низкий поклон еще раз, да, инженерам, которые идут туда. Специалистов мало, зарплаты маленькие,
Нигде эта проблема почему-то не решается на уровне, даже регионы не могут решить. Сейчас область там пытается заказать работу, что нам нужно больше платить людям, которые топят города. Простите меня, пожалуйста, а это как это так получилось, что нужно что-то заказывать, чтобы это обосновать? То есть опять это вот какой-то федерально-региональный стык межзаконодательный там или еще чего-то. Что за проблема здесь, да? Ну вот оказывается, такие тиски проблем, в которые мы попали, все это связано, и это вот не решается. Прошлая зима заставила начать это решать, эта зима расхолодила. Да, эта зима позапрошлая расхолодила всех, и сейчас мы получили вот такой провал. Все ждут следующую зиму, чтобы по количеству отчитаться, уже сказать. Теперь уже будет явное количество, не в лучшую сторону. Ну, если Алексей Борисович прав, то минус 20 в Москве, кстати, не знаю, как столица переживет. Вот, кстати, про минус 20. Третий крупный просчет, провал, не знаю, как сказать, или враг, который здесь есть, тоже трудно назвать это цензурным словом, это изменение СНИПа, свода правил строительной метеорологии. То есть, представьте себе, что у вас есть армия врага, 3 армии врага, которые сидят в кустах. Вот, и вы увидели, что их 3, и поняли, что надо, значит, на все 3 ставить противодействие, пушки заряжать. Там. Вспомнилась картина Бородино почему-то мне, да? Вдруг вам говорят, эксперты в кавычках, вот там у врага не 3, слушай, у него 2 армии. Не плачь, не переживай, не надо все. Вот убирай свою запасную, вот 2 армии будем воевать. Так и тут. Расчетная температура отопления Москвы, на которую рассчитана вся система, минус 26 градусов Цельсия. Кстати, такая температура была в 2006 году у нас, когда была тяжелая зима. Больше была. То есть ниже была, хуже была, 27 было даже, где-то 27,5, по-моему. А нам в СНИП вперли, другого слова не подберу, хотели вообще 21 или 23 сейчас. То есть снизили опасность, снизили осмысление того, что будет. И это шло под маркой того, что потепление глобальное же там у нас, вот смотрите, там, да, все теплеет. Грета же сказала, вон чего. Грета, да, вот, кстати, жалко, вы, ребят, бы Грету бы взяли тоже в союзнице, было бы более смешно, да, и чтобы вот это действительно на уровне Греты Тунберг. Вот сейчас хорошие, кстати, буду теперь эту метафору использовать. Спасибо Грете Тунберг. Но, к сожалению, это не Грета была, это были пацаны, строители, которые вот под этой маркой. А зачем вы это делали? Так правильный ответ, так нужно будет меньше запас стройзащиты, тепловую защиту, и больше построить можно. Вот ответ такой лежит. Да? То есть мало того, что вы понастроили столько, что система теплоснабжения уже в ряде городов не выдерживает этого, да, и уже этот дебилизм с котельными, квартирными, этажными, да, значит, все это уже идет, и это все портит, не просто портит пейзаж и систему, надежность, кстати сказать, экологию и так далее. Это все уже такое вот ублюдочное такое. Так вот, теперь еще мы говорим, что, слушайте, ничего страшного, вот оно снизилось. И вот до 30 лет-то не было ничего. Не было, подумаешь, там, среднее-то не было. И когда мы говорим, что дело же не в том, что среднее. Вот у нас средние дожди есть, а почему-то вот Москву топит. А потому что не средние, а пики. А энергетика – это то, что рассчитано на пик. И пиковая мощность в Москве является дефицитом. В Москве в целом нормально все с теплом, и даже с электричеством нормально. А вот пиковая мощность – это страшный дефицит. Потому что она запускается, мы с вами знаем, неделю в году, 3 дня в году. А какой бизнес может быть на том, что покупается 3 дня в году? Какой бизнес? Так и тут. Вот это есть. У нас есть регионы, где это сдвинуть не удалось. Если смотреть вот на ту же Якутию, там двойной запас. Просто двойной запас, потому что они точно знают, что даже газовая труба, которая приходит на центральную ТЭЦ, их 2. Вторая будет нужна в январе и в феврале. 10 месяцев в году она будет не работать. Но без нее город просто за январь-февраль вымрет. Такая же ситуация. С запасом 100%. Такая же ситуация, да. Вот я тоже рассказывал недавно студентам. Такая же ситуация в Норильске. Такая же ситуация в Иркуте с запасом, там, в этих городах, которых нет западного мира. Не существует такого города за полярным кругом, как Норильск, например. Да, там все работает нормально, 3 ТЭЦ, шикарные, чистенькие, все безаварийно работают. Кроме этого неприятного очень инцидента нехорошего с бочкой, когда она покосилась, и разливов. Да, но это не энергетическая авария, это топливная авария, во-первых. Это на уровне хранения, на уровне строителей. Это строительная авария, я даже позволю себе такой термин, да? Это надо наблюдать за вечной мерзлотой, там вечной мерзлотой, там сейчас выяснится, что эффективные менеджеры, наверное, скорее всего, тоже, сократили того человека, который за этим следил. Все же просто там, да.
потому что мониторинг был, теперь его нет. Итак, вот третий удар, третья как бы опасность, которая здесь, низкий поклон тем имбецилам, которые все это провели, протолкнули. На протяжении нескольких лет это все проводилось, Минстрой, там какая-то наука участвовала, там все кричали в один голос «нет», все, значит, энергетики кричали «нет», Союз производителей энергии, все говорили «не надо, нельзя, не трогайте, это опасно, это приведет к очень плохим последствиям, которые мы сейчас посчитаем и обязательно представим во все существующие структуры, включая Совет Безопасности». Это нельзя категорически делать, да, в условиях, когда пики растут, потребность в пиковых режимах, пиковой мощности и так далее. Вот теперь еще раз, возвращаясь к вашему первому вопросу, вот 3 врага, которые, значит, стоят перед российским теплоснабжением, перед системой теплоснабжения в целом. А в остальном прекрасная маркиза. Евгений Иванович, давайте мы будем считать, что сегодня первая передача. Вот вы коснулись того, что можно взять, попробовать пригласить людей из городов, где с котельными, с отоплением получилось. А давайте попробуем пригласить. Да, кстати, очень хорошо. Даже можно их вывести сюда, на телемост какой-нибудь вполне. Я думаю, что они с удовольствием расскажут о своем опыте, потому что он оказался не сильно затратным и вполне обозримым. Они не 20 лет этим занимались, они там вот какие-то где-то 5, 6, 7 лет, то есть вполне обозримый срок за это делалось, и результаты вполне. Просто взять и сравнить. Действительно, у вас же, по-моему, хорошие контакты с Союзом городов. Поговорить с ними, может быть, они кого-то подскажут, попробовать на разных примерах. Вот у нас все хорошо, у нас совсем плохо. А у нас так средненько. Ту зиму проскочили, эту не очень. Вот как-то попробовать так, чтобы не мы теоретизировали, а вот посмотреть, как получается в реальной жизни в разных городах, в разных климатических условиях, в разной плотности населения. Ведь от этого тоже зависит. Можно понастроить небоскребы, в которых у тебя живет 1 миллион человек на квадратном километре. Там одна система теплоснабжения нужна. Может быть, низкоэтажная застройка – это совсем другой город. Посмотреть, посравнивать. Давайте попробуем. Конечно, это было бы очень хорошо. Хорошая идея. Вот будем считать, что мы сегодня начали. Как говорил наш первый-последний президент, главное начать, а уже потом углубить. Спасибо, что заглянули. Будем надеяться, что отопительный сезон отнесется к нам мягко, несмотря на то, что мы почему-то считаем, что у нас глобальное потепление наступило. В газетах об этом обычно пишут, но надо спрашивать, глобально потеплело или нет, у тех, кто отвечает за тепловое снабжение наших городов. Это намного правильнее, намного точнее. Спасибо. Спасибо вам, спасибо. Всего доброго, всего хорошего. Всем спасибо за внимание, всем всего доброго.